Здравствуйте, на телеканале «Новый век» программа «Вызов 112». В студии Сергей Хайдаров. И сегодня мы расскажем, на что отвлекся таксист, ставший виновником крупной аварии на проспекте Ямашева, и как он ехал. 200. Ну нет, не 200. Я как раз успел на спидометр посмотреть. Остановилась совершенно внезапно. Машины стали притормаживать. Но почему она настолько резко остановилась? Резкая остановка и последующее столкновение 3 машин на Горьковском шоссе. А также сбивший инспектор Алмаз Заудинов рассказал, почему резко поехал, когда к нему подошел сотрудник ГИБДД. В этот момент нога у меня соскользнула, так как педали были все в снегу. Это и не только прямо сейчас. Секундная невнимательность привела к серьезной аварии с участием 3 машин на проспекте Ямашева. Сначала Opel Astra на высокой скорости въехал в Ладу 15-й модели, после чего отечественный автомобиль отбросило на Hyundai Creta. Без помощи медиков не обошлось. На что отвлекся предполагаемый виновник происшествия, расскажет Анна Городнова. Ударился об руль. Но это был ужасный удар. Сразу после аварии ее участники вызвали на место медиков. Их помощь понадобилась водителю «Лады». Женщина чувствовала себя плохо, однако серьезных травм она не получила и отказалась от госпитализации. Автоледи рассказала, как произошла авария. Мы на красном светофоре стояли, зеленый загорелся, и мы как раз собирались тронуться. И вот сильнейший удар. В «Ладу» на большой скорости врезался Opel Astra. Отечественный автомобиль, в свою очередь, отбросило на Hyundai Creta. В машине предполагаемого виновника аварии, таксиста, на момент ДТП находились пассажиры. Они рассказали, что водитель отвлекся на навигатор. А на какой скорости примерно двигатель? 200. Ну нет, не 200. Я как раз успел на спидометр посмотреть. Нет, 79, где-то 80 он ехал. Как раз успели на спидометр посмотреть. Но вы ему сказали, типа, остановиться? Я говорю, куда едете-то? Я говорю, притормозите хоть немножко. И как раз только успел так руки сделать, и вот мы как раз врезались. Отрицать свою вину водителю «Опеля» уже не было смысла. Восстанавливать машину ему, вероятнее всего, придется за свой счет. Автомобиль же получил серьезные механические повреждения и не мог передвигаться самостоятельно. Анна Городнова, Айрат Назипов, Наиль Абдуллин. Вызов 112. Еще одна крупная авария произошла сегодня ранним утром на Горьковском шоссе, где столкнулись 2 Лады Гранта и Kia Sportage. По словам водителей, экстренное торможение автоледи на белом отечественном автомобиле стало причиной последующего тарана ее машины темной Ладой, а затем и иномаркой. С места происшествия Алия Хайрудинова. Вдруг передо мной внезапно белая Лада Гранта остановилась, я даже просто не ожидал. Именно это стало основной причиной столкновения, считает водитель Лады Гранты. Причин так резко тормозить, считает, не было. Подобных маневров от других участников движения не ожидал и также резко отреагировать и остановиться не смог. Как итог, протаранил остановившийся впереди автомобиль. Водитель, едущий сзади иномарки, так и не успел среагировать на внезапно образовавшееся препятствие. Ну, второе ДТП, это вот Kia ударила меня, разбила хвост моей Гранты, и я еще раз белую Гранту ударил. Затем и саму иномарку отбросила на белую Ладу. Я спросил причину, почему. Что случилось такой причиной внезапной остановки. Она сразу не смогла ответить. Но потом сказала, что машины стали притормаживать. Но почему она настолько резко остановилась? Несмотря на сильные повреждения автомобиля, никто из участников аварии, к счастью, не пострадал. Виновника этого происшествия сейчас предстоит выявить автоинспекторам. Несмотря на то, что едущие сзади автомобилисты обязаны соблюдать дистанцию, правила движения запрещают экстренно тормозить, если это не попытка избежать аварии. Алия Хайрудинова, Нафиса Минязова, Андрей Сентальцев, Вызов 112. Решив сдать назад, на улице с односторонним движением протаранило ограждение. На улице Горького автоледи, сидящая за рулем Форда Фиеста, не справилась с управлением и врезалась в забор, отделяющий тротуар от проезжей части. Автомобиль так и стоял до приезда сотрудников ГИБДД. Сама женщина не пострадала. Сейчас ей, вероятнее всего, придется не только восстанавливать автомобиль самостоятельно, но и оплатить ремонт ограждения. Opel Astra и Mitsubishi столкнулись на пересечении улиц Университетская и Правобулачная. Opel въехал в правый задний бок японской иномарки, в результате чего автомобиль развернуло. Его водитель утверждает, что двигался на разрешающий сигнал светофора, тогда как вторая участница ехала на красный. Оба автомобилиста остались дожидаться на месте сотрудников госавтоинспекции. Перепутала, кто кому должен уступать дорогу. Серьезная авария произошла на пересечении улиц Серова и Восход. Как установили автоинспекторы, водитель Hyundai, выехала на перекресток на запрещающий сигнал светофора. Сначала она столкнулась с Ладой Веста, а затем врезалась в столб. С места события Айрат Назипов.
Основные повреждения получил автомобиль Honda. После столкновения с Ладой Вестой иномарка влетела в столб, едва не задев пешеходов. Девушка-водитель не пострадала. От травм ее уберегли сработавшие подушки безопасности. Хозяин отечественного автомобиля также избежал серьезных травм. Да, это зеленый. Да, тут ехали, да. Мужчина двигался по улице Серова, тогда как иномарка по улице Восход. Судя по всему, причиной аварии стало незнание местности водителем Хонды. Девушка приехала в Казань из другого города. Объясняя, как так произошло, девушка отметила, посчитала, что на перекрестке круговое движение, а значит, у нее имеется приоритет. Но реальность оказалась другой. Проехала ли девушка на запрещающий сигнал светофора, предстоит установить уже автоинспекторам. Айрат Назипов, Наиль Абдулин, вызов 112. Велосипедист попал под колеса иномарки в Альметьевске. Наезд произошел на улице Герцена. 48-летний водитель автомобиля Hyundai Gentr, поворачивая налево, не стал пропускать 29-летнего велосипедиста, который ехал по велосипедной дорожке. Произошло столкновение, и последнего с травмой головы доставили в медсанчасть. Около 200 экземпляров незаконно пойманных рыб изъяли правоохранители у рыбаков в Лаишевском районе. Как оказалось, в акватории реки Мёшек Куйбышевского водохранилища при помощи сетей на моторной лодке они добыли крупную партию рыбы. Среди них судак, сазан, карась и окунь. Мужчин задержали. В настоящее время по данному факту органами дознания возбуждено уголовное дело по признакам преступления, предусмотренного частью 3 статьи 256 Уголовного кодекса Российской Федерации. Незаконная добыча, вылов водных биологических ресурсов. Максимальное наказание, предусмотренное санкциями данной статьи, лишение свободы на срок от 2 до 5 лет. Молодой человек скончался в результате падения с жилого дома на проспекте Ямашева. Трагедия произошла вечером. По одной из версий, парень выпал с высоты 15-го этажа и приземлился на козырек подъезда. Причину и другие подробности сейчас выясняют следователи. Сказал, что двигаться в планах не было. Все произошло случайно. Сегодня в Новосавиновском суде допрашивали Алмаза Заудинова, обвиняемого в применении насилия в отношении представителя власти. 13 февраля на перекрестке проспекта Ибрагимова и улицы Восстания он сбил и протащил несколько десятков метров автоинспектора. Остановился только врезавшись во встречный автомобиль, а затем скрылся. Нафиса Минязова услышала версию подсудимого. Он по-прежнему скрывает свое лицо, повернулся лишь для того, чтобы передать привет своей гражданской жене. Следователи установили, что скрывался он и 13 февраля. Проехав за рулем «Шевроле Кобальт» на красный, хотел уехать от ГИБДД, но его догнали. Инспектор подошел к машине, хотел вынуть ключи. Обо всем этом пострадавший рассказал на предыдущем заседании. Создавал опасность для других людей, потому что уже там на красный проехал оружие. Но водитель нажал на газ и вывернул руль вправо, а машина остановилась лишь после столкновения с двумя иномарками на встречной полосе. Полицейский потерял сознание и его госпитализировали. Водитель «Шевроле» после столкновения скрылся, перед этим попав под колеса другой иномарки, а задержали Алмаза Заудинова на следующее утро. Свою вину он не признал. В машине с ним в тот день находились еще несколько человек, которые, как установила экспертиза, были под действием наркотиков. Сам задержанный от медосвидетельствования отказался. В отношении Алмаза Заудинова завели уголовное дело по статье «Применение насилия в отношении представителя власти». Сегодня в суде подсудимый сообщил, что на газ тогда нажимал неумышленно и не хотел причинить вреда сотруднику правопорядка. В этот момент нога у меня соскользнула, так как педали были все в снегу, в воде. Слетела на педаль газа. Педаль газа нажалась по максимуму. В этот момент педаль тормоза, получается, откинула наверх. В этом промежутке нога как раз плотно застряла у меня. Также подсудимый сообщил, что преследование за собой не заметил и сильно удивился, когда к нему подошел инспектор. Я никого не видел, не слышал никаких сигнальных маячков, ни групп, ничего. Сотрудник ДПС вообще узнал только тогда, когда он ко мне подошел. Однако сторона обвинения стоит на своем. По версии следствия, мужчина знал, что делает. Следующее судебное заседание назначили на 24 мая, и там планируют провести судебное прение. Прокурор огласит то, какое наказание будет запрашивать для подсудимого. А вердикт суда он услышит еще только в июне. Нафиса Минязова, Андрей Сентальцев, вызов 112. Это все, о чем мы успели вам рассказать. В студии был Сергей Хайдаров. До встречи. И не бросайте вызов судьбе. Вдруг она его примет.